Доброе утро. Сейчас 8 утра, мой муж привез камин. Вернее, мы заказали, нам его привезли. Перевозчик литовский к подъезду доставил, в общем, он его дотянул. Но он оказался такой огромный, я даже не ожидала, что он такой будет огромный. Сейчас вам покажу. Обошелся в 300 евро с доставкой, но за такой камин я считаю, что это очень демократичная цена. Надеюсь, у нас все получится. Это красивое. Очень рада, потому что мы хотели к Рождеству немного преобразить дом. Вот. Будем, конечно, его немного перекрашивать, потому что он в греческом стиле. Мне бы хотелось, конечно, нам бы хотелось, конечно, немножко его сделать беленьким. Ну, посмотрим, что получится. Вот такая елочка у нас нарядная уже в доме. Только вот камина не хватает сапожком. Сейчас проверяем камин, эту часть, что рабочая. Да, будем сейчас говорить с курьером, что все подойдет, заберем. И сейчас вторую часть еще муж принесет. Очень хорошо греет, да, вообще капец. Ух ты! С ума сойти. Очень достаточно большой камин. Он не новый, это мы заказали на сайте Скульби ЛТ. Скульби называется сайт? Скульби ЛТ, ну да. Я сейчас даже не представляю, как нам его поставить. И надо перекрасить все-таки белый в классический стиль. Он, видно, какой-то греческий был. В общем, потом покажем, что у нас получилось. Потому что, конечно, еще работа с этим камином. Я даже не знаю. Он очень огромный. У нас, получается, елка не маленькая. А камин вообще здоровенный. Вот наш коридор. В общем, ребята, красотень, красотень. Я не знаю, с чего начать даже с этим камином. Смотрите, какой он изначально, надо его запомнить. Какой он был зеленый. Вот его перекрашивать. Конечно, не знаю даже, как к нему подступиться еще. Ну а что получилось, я уже потом, когда склею видео, вам покажу, конечно. Теперь будет Рождество у нас, как настоящее Рождество. Живем мы в квартире, а будет такое ощущение небольшого дома. Да, ну здоровенный, конечно, везли с Голландии. Везли его с Голландии, ну такой классный. И, кстати, хоть сейчас уже начали карантин, перевозчики по Литве работают. Получается, вот сегодня с другого города нам привезли. То есть он приехал с Голландии, а с Голландии привезли сколько километров от нас? Как город называется? Около 200 километров? Как еще раз? Пленей. Какой-то, в общем, далеко. Ну, посмотрим, что получится. Классный, конечно. Я очень рада. Застелили салофан, чтобы не испачкать пол. В общем, буду сейчас начинать красить. Уже немножко начала, но сейчас посмотрим, как пойдет дело. В общем, видите, да, какой исходник у него? Какой он будет исходный. Колонны гипсовые. А вот эта часть, это, наверное, как это, прессованное дерево? Я забыла, как называется. В общем, тут гипс вместе с деревом. Посмотрим. Такие колонны. Прошлый хозяин, ну, конечно, он не новый, это с Голландии привезли его. Прошлый хозяин, он хотел такой греческий стиль. Изначально камин был белый, видите, он его перекрашивал. Ну, а теперь мы обратно пытаемся возвратить этот камин в белый цвет. И уже когда возвратим, я вам потом обязательно покажу, что у нас вышло. Надеюсь, я его не испорчу. А то будет обидно. Сейчас дети мои уснули. И я могу сейчас начать работу с камином. О, кстати, елочка наша немножко покривилась, но ничего. Наша елка. Вот как он выглядит, этот красавчик. Посмотрим, что получится. Я думаю, хуже не будет. Надеюсь, хуже не будет. Надеюсь, я его не испорчу. Начинать, ребята, буду начинать. Сейчас посмотрим, что с ним получится. Что происходит рабочий процесс. Немножко цвет меняется у меня уже. Тра-та-та-та. Не знаю. Главное, чтобы меня не убил потом муж. Скажет, что я ерунду сделала. Но ничего. Хуже уже не будет. Мне очень хочется белый камин. Ну, а раз не хватило средств на белый камин такого здорового объема, тогда сами своими руками. Ничего. Руки есть, попробуем его покрасить.
А в принципе ничего сложного. Краску использую. Значит, она получается глянцевая акриловая эмаль. И я не шкурила. Я знаю, что нужно, наверное, было шкурить, прогрунтовать, может, его. Я попробую так. Если что, уже, может, как получится. Так хорошо идет. Оно очень хорошо идет, хоть бы не сглазить. Пока мне все нравится. Если что, еще баночку. У меня 2 банки краски. У меня 2 баночки краски. Я буду по частям красить. Я думаю, что что-нибудь да получится. Своими ручками. Ну ничего. Очень даже хороший каминчик получился. 300 евро обошелся. Мы с мужем мечтали камин купить. Ну вот, мечта наша сбылась. Как раз делаем детям праздник. В детстве у меня не было камина. Ну вот теперь хоть у моих детей будет. Ладно, посмотрим, что получится. В общем, решила сделать перерыв на кофе. Не знаю, надо красить еще 2 слоя вверх. Видите, еще плохо закрасила. Конечно, пока еще рано говорить, что у меня что-то прям хорошо получилось. И нужно красить 2 слоя, судя по всему. Ну, не судя по всему, но так и надо красить 2 слоя. Может, очень хочется сделать красиво, но и страшно испортила, потому что тоже все-таки я не мастер. Но, надеюсь, у меня получится все аккуратно сделать. Подкрашу. Сейчас еще раз. Только кофе пойду себе сделаю, наверное. И руки, как это сказать, глаза боятся, руки делают. Не хочется мне его испортить. Я уже смотрю, может, он зелененький был и ничего, может, зря мы его в белый. Нет, ну, все-таки белый это белый. Надеюсь, исходный результат будет классный. В общем, на сегодня я закончила его красить. У меня еще баночка краски вторая. Пускай сегодня он подсохнет. Кстати, краска без запаха. Очень круто, когда дети еще маленькие дома. Значит, сегодня он подсохнет, а завтра вечером, ну, потому что дети будут ползать. Я думаю, при них не стоит красить. Вот опять уснут, и я уже закрашу все части, которые у меня были не закрашены. Еще его нужно доработать. Вот такой у нас промежуточный вариант получился. Я тут немножко его подкрасила, но еще основной... О, робот работает. Кстати, робот-пылесос, удобная вещь. Сам себе ходит, чистит, мне уборки стало в 2 раза меньше. Ну так вот, у меня... Я считаю, что нормально покрасили, очень даже неплохо. Но это пока промежуточный результат. Мы будем еще... Я камин сам хочу немножко подкрасить краской черной, потому что такой ржавчина. Конечно, камин не сильный. Вернее, эта часть, которая горит, она еще, конечно, нужно доработать ее. Но вот это получилась вот такая вот покраска. Красила первый раз, поэтому уже как получилось, так получилось. Но вроде бы неплохо. Единственное, жалко, изначально плохо, что изначально камин был белый. Вот эти вот колонны, они были ну, не мраморные, как это правильно, а, наверное, гипсовые. И часть деревянная, которая вот именно... Вот это вот деревянная часть, а сами колонны, они гипсовые, вот лепнина тоже гипсовая. Но так как прошлый хозяин, он испортил изначально цвет, перекрасил с белого в тот зеленый, и пришлось вот закрашивать эту лепнину. Ну, конечно, все равно что-то видно. Видите, какие фрески? Получается, тут был цветочек, тут что-то еще виноградинки. Но вот опять же, надо приближать, чтобы рассмотреть. Посмотрим, что будет дальше, я вам дальше потом покажу. Сам проезжает, уезжает. В общем, вещь очень хорошая. Я рекомендую, ребята. Не бойтесь заказывать с Алиэкспресс. Отлично. А сейчас вам покажу, что у нас с той частью, которую подкрашивают. Ну, там просто ржавчина на том камине. Ну, конечно, не новый, он с Голландии, поэтому и приходится вот его так реставрировать. Ну, как реставрировать? Под себя делать. Ну, я, в общем, довольна работой пока вот этим промежуточным вариантом. Вроде бы неплохо. Ну и сам камин. Я, конечно, еще пока не докрасила. Видите, там можно заметить ржавую часть. Немножко ржавчины. Ну, это уже один раз красила, сейчас еще подкрашу немножко. И будем тогда уже соединять в одно. И будет у нас... Потом покажу, как он включенный, что у нас с этого вышло. Ну, я еще думаю, наверное, елку надо переставить. В общем, камин, все дела. Будет теперь дома уют. Ну вот, что у нас получилось.
Такой уголок. Мне кажется, неплохо. Даже очень неплохо. Вот такой вот красавец получился. Настоящий дух Рождества. Да, Линочка? Да? Да, Николька? Дух Рождества дома. Поэтому можно покупать камин не новый, переделать его под себя. И получится очень даже ничего. В Максиме купили разных ангелят. Реквизит небольшой, рождественский. Есть еще красные свечи. Может, давай попробуем красные свечи поставить? Более интересно получится. Я переживала за лепнину. Ничего страшного, сохранилось. Можно регулировать цветность, можно ярче делать, можно тише, можно горячо, можно вообще без температуры. Осталось поставить рядом елочку, и дух Рождества чувствуется. Правда, Николька? Да, мой сладенький. Он улыбается. Вот когда у детей есть настроение. Линка. Девчат.